Стало відомо, що перша смска, яка була надіслана з ПК на якраз пристрій електронного характеру, це була Мері Крисмес. Тому всім, хто сьогодні відмічає Рождество, ми желаємо семесок. Так, 20 років, до речі, смс-ці виповнилося, Ще більше фактів. Просто сьогодні у стартап шоу на М1. Стартуємо Начинаем. лайка, Сані, come on! Сегодня 25 грудня мы будем досследовать и наступные темы. Википедия претворилась на космическую галактику. Как заставить свой велосипед немедленно помнить? Секрет названия Hotmail. Что такое зомби-сеть? О, и как любовь до оригинальных прекрас претворит на нас успешный бизнес. Про цепоху у с сосной проекта ⁇ Паника ⁇ А самых Анна Феченко и Лены Федоткин. И как всегда, не паникуем, дорогие, потому что вы, конечно же, будете иметь возможность приобрести наши подарки. Якщо вдруг вірно отвечайте на вопрос віктаріни. Поїхали! 1969 рік будь уважний американець Артур Блесіт вирушив у найдовшу подорож свого життя. Він пішов пішки навколо землі і подолав за 29 років. 55 тысяч 11 километров. Ведь вообще вы на щейдосе ходите на Земли, на моды, э, червову, э, так бы мы итог. и виток и подёмся, когда все это закончится. Сподеваемся, что николи. И пока у Сани космос в руках, вернее э, компас в руках, мы отправляемся в Голландию, где сегодня отмечает сам Арми Армин Ван Бюрен. Свой хит и да, это голландский диджей, мы его знаем, много треков от, от наши ножки так сказать, в клубах. Ну а еще пятиразовый наикращий диджей у себя планеты, чему бы за цены пятнятый филижанку кавы. Отже, Вітаємо С днем народжения! Засновник компанії Hotmail, Джек Сміт вирішив, що він постійно знаходиться у дорозі, постійно мандрує кудись. Треба ж якраз своїм бізнесом споглядати якимось чином. І для цього він вирішив, що треба військово спілкуватися у, так би мовити, епістолярному жанрі, переписуватися листами і контролювати таким чином бізнес. І створив Hotmail. Але як виявилося, не просто назва так народилася. Він визначився, що це буде мейл, а от що до першої назви вигадував. І так, Джек, звісно ж, вважав, що хот. будет самым правильным инновационным названием. При этом там были шлитеры HTML. Эй, и они... Так, как ты... он Конечно, они обозначают язык разметки веб-страницы, а значит, это именно и подходило. Таким образом, Hotmail и стал себя называть таким Словом. Ну а сейчас у нас розпочинається фильм жахи про зомби и а, в качестве главной героини сейчас буду выступать Лайка. Она будет рятуватися от зомби. Сегодня, дорогие мои, мы будем узнавать о наших звездах, являются ли они частью зомби сети и что это такое. Давайте об этом сейчас слушаем. Зомби сеть. Спасибо, не надо, я не зомби. Ну, наверное, люди, которые зомбируют, это ты просто не можешь не заниматься ничем другим. Я себя не причисляю к этому. Соцсети не знаю, что это такое. В Фейсбуке или ВКонтакте. У них уже крохотный мозг. Социальная сеть поклонников Хэллоуина подключаемся и присоединяемся. На самом деле зомби-сеть – это собрание вредоносных вирусов, таких как, например, тот же троянский конь, который рассылает спамы. И каждый день мы с этим сталкиваемся. И следует додать, что если зомби-мережа – это компьютер, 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 которые, снова таки, захвачены этими вирусами. Друже, не засинай после обедней перерывы. Час бадьориться секретами крутых стартаперов, эти новинками и клевыми подарками. Стартап-шоу с Нескафе дома продолжается. Продолжается каждого велосипеда теперь есть возможность поумнеть. Таким образом, утверждает немецкая компания, что придумывают они специальные оборудования, которые крепятся на велосипед и заставляют повысить его уровень IQ. С этим Нас же... команда iCradle, и они створили пристрій під назвою Кубі, і він якраз буде синхронізувати ваш смартфон із самим велосипедом. Він оснащений цей гаджет акселерометром, додатковим акумулятором, також ліхтарями и усілякими іншими фішками чема, які позволят действительно притворить ваш э, велосипед у справочного разумного. Каждый человек, кто попытается забрать ваш велосипед а, в неведомое пространство, или в неведомую территорию, <laughs> теперь велосипед самостоятельно опознает свое место локации и вам сообщит об этом обязательно ваши гаджет. В общем, сумма пожертвований уже превысила необходимые 100 тысяч долларов, а значит, вполне возможно, вскоре все наши велосипедики будут иметь подобное устройство. <laughs> Википедия, Створюється на космічну галактику. Це, до речі, цікавий проект, якщо так поглянути, він візуально дуже яскравий. Отже, французький студент Оуен Кернек створив галактику під, під назвою Wiki Galaxy. І це спеціальний ресурс, який ми спостерігаємо тепер просто на ваших екранах, телебачення. Отже, ви натискаєте, наприклад, на якусь статтю, яка буде визначатися в якості зірки. І таким чином ви можете досліджувати цю просто систему навколо цієї статті, що навколо подробиці, усіляки, і вивчаєте планети. Це достатньо красиво. І Эффектно. Сейчас на самом деле бета-версия подобного сайта вмещает всего в себя более 10 тысяч статей, но да. по идее обещают, что обязательно расширят эту супергалактику и сделают нас умнее, а еще и красивее сам сайт. За 55 секунд мы узнаем про все файлы и видны Армина Ван Бюрена. Также поговорим про умный домофон и браслет, браслет динамик. Динамики. Ну а еще не забывайте про то, что у нас будет паника, паника в эфире. А -а -а! Так, это будет главный девио. <с> особи наступної студії, а саме Гана Фетченка і Олена Федоткіна, які розробили такий стартап. Будем з нами бачитися через час три часа. Пока!